Добрый день! И сегодня с вами мы будем говорить о том, как можно долго говорить про любую управленческую задачу или как можно решить практически любую управленческую задачу, начиная действовать. И что на самом деле лучше действовать или говорить. Хотя ответ очевиден, тут есть масса нюансов и нужно понимать, где нужно действовать, а где нужно говорить. Именно об этом сегодня будет разговор. Поэтому смотрите до конца, конечно, подписывайтесь, ставьте лайки. А сегодня с вами Владимир Малишевский, бизнес-тренер и бизнес-консультант, ну и по совместительству ведущий YouTube-канала «Анатомия организации». Тема сегодняшней встречи – управление или действие без разговоров. Каждый из вас сталкивался с ситуацией, когда вы приходили к своим сотрудникам и говорили: коллеги, так нельзя, нам нужно улучшить раз, два, три. Нам нужно больше обращать внимание на 4, 5, 6. Да? А вот вам последние, предпоследние и еще одно последнее в квадрате китайское предупреждение. И вы, наверное, часто обращали внимание на то, что не всегда есть корреляция между тем, сколько раз вы повторяли, или как вежливо и как эмоционально вы воодушевленно говорили свои просьбы, и тем, что происходило в самом конце. И причина в этом на самом деле очень глубокая, которая кроется еще очень-очень давно, скрылась в нашем биологическом и нейрофизиологическом устройстве нашего мозга и всей нашей биологической сущности. Дело в том, что биологически мы с вами устроены так, что мы функционируем в рамках набора высокоразвитых, в рамках набора поведенческих штампов высокоразвитых приматов. Дело в том, что ключевые модели поведения мы освоили именно оттуда, потому что в состоянии приматов мы находились намного больше, чем в состоянии людей. И в основном ими пользуемся в нашей практике. И получается так, что когда лидер уговаривает, просит, воодушевляет, обсуждает, доказывает своим сотрудникам долго нечто, для всех остальных членов примативного общества, а мы с вами являемся во многом приматами, это означает, что этот лидер с нами сейчас на равных. У меня есть возможность с ним поспорить, у меня есть возможность подоказывать ему свою правоту, и, соответственно, поскольку он на равных, в общем, мое мнение может быть намного равнее. А в этой ситуации, поскольку мое мнение может быть равнее, то, скорее всего, именно оно и будет реализовано, потому что у меня естественное сопротивление к любым изменениям и нежелание напрягаться, как естественная форма биологической защиты. Что в результате получается? Чем больше мы говорим, тем менее лидерским, менее вожаковским мы становимся для наших же сотрудников. Но одним из ключевых признаков того, что я лидер или вожак, является действие руководителя. Что это означает? Это означает следующее. Например, я как руководитель вижу, что не срабатывает какой-то процесс. И я собираю людей, обсуждаю с ними, как улучшить этот процесс, и вывожу некое правило. Коллеги, вот правило такое, теперь действуем так. И вдруг на следующий раз, я там через день, через два замечаю следующее. Что либо правило не до конца выполнено, либо не выполнено вообще, но сбой повторился, например. Значит, следующее мое действие какое? Я сообщаю всем, вот с этого момента те, кто нарушает правила, попадают под такие-то санкции. Начиная там от замечания нелояльности, какого-то снижения премии, или я просто демонстрирую очень жесткое отношение. И если это вписывается в премиальную систему, значит я должен буду ее применить. Я так и говорю, я буду применять, буду включать это правило. И вот когда наступает третий раз, значит, если третий раз это произошло, я обязательно включаю правило. Что это значит? Значит, я должен отреагировать. Я должен включить санкции. То есть я должен отстоять свою территорию, а в данном случае моя территория как ВЖК – это правила игры, по которым мы работаем. И все ваши сотрудники должны знать. Если у вас есть правила игры, вы их отстаиваете. Если эти правила игры, тем более связаны с ценностями компании или успехом общей компании, и вы их отстаиваете, то это значит для всех, что если кто-то делает что-то иначе, вы будете эти правила защищать. Не уговаривать, а защищать конкретными действиями. Иными словами, если у вас есть правила, за нарушение которых человек должен уйти, вы делаете все, чтобы этот человек ушел. И все сотрудники должны понимать,
что вы будете это делать, даже если это не совсем комфортно для вас. Почему? Я взял такую очень крайнюю, такую резкую, яркую ситуацию, но если вы этого не делаете, это означает, что всем остальным дается сигнал. Можно нарушать правила, можно не считаться с лидером. Поэтому, когда вы вводите правила, вы должны жить по правилам, а не разговаривать. И именно это в сегодняшнем ролике я говорю о том, что любое ваше действие гораздо многословнее, гораздо богаче с точки зрения речи и объяснения, чем любой долгий и красноречивый разговор. Ваши действия гораздо лучше говорят за вас самих, даже если вы великолепный оратор. И если люди знают, что если вы проверили, и там что-то не так, значит должен быть какой-то минус. Вы просто применяете правила. Тогда люди начинают жить по правилам, тогда люди начинают считаться с вами как с вожаком, как с лидером, и тогда люди они идут за вами. Безусловно, вы, конечно, должны и делать свою работу, и относиться к себе, как к такому сотруднику, который является наиболее ответственным в данном подразделении. Но в данном случае мы говорим о том, что любое ваше действие гораздо эффективнее, чем любой разговор. Поэтому, если вы сказали сотрудникам, что мы все выполняем эту работу сегодня, значит просто те, кто сделали сегодня, идут домой. А те, кто не смогли это сделать, мы с ними обсуждаем почему, и они это делают и идут домой, как в школе. Конечно, в разных ситуациях бывают разные условия, и руководители попадают в разные ситуации. Но, безусловно, именно действие руководителя в любой ситуации, в любой компании является ключевым элементом для работы сотрудника. Важно понять здесь и следующее, что действием может быть и консультация, и обратная связь, и обучение сотрудника, и дополнительный контроль. Что это значит? Если я вижу, что сотрудник ошибается, подхожу, проверяю. И я совершаю снова действие, я ему даю обратную связь. Если я вижу, что он не умеет, я создаю условия для обучения, либо ставлю наставника, либо показываю сам, либо отправляю в корп-университет или учебный центр. То есть совершаю какое-то действие по этому поводу. И тогда вставляю дополнительный контроль, смотрю, качественно ли он обучился, все ли у него хорошо. То есть, когда я совершаю такие действия, ваш персонал видит вас, лидера, и начинает вас слушаться. И что самое главное, начинают вместе с вами работать на общую цель вашей компании. С вами был сегодня Владимир Маличевский. Ставьте свои лайки, конечно, пишите комментарии. И подписывайтесь, конечно, на наш канал. Всем пока.